Немножко прогуляемся. Пешочком так. Первый лыжный выход на заснеженную местность. Гришкин лес. 8 декабря 2016 года. Вот я протропился везде в рыхлом снегу, в мягком, в чистом снегу, точнее будет сказано этой которую вы наблюдаете, уже проехал сегодня у ну, нас 15. Ну еще десяточек кругу намотаю и уже можно будет бегать. В принципе, сейчас уже можно бежать, но я со смартфона снимаю видео, небольшой ролик, поэтому не тороплюсь, иду потихоньку. Извините за мою дикцию на небольшом морозе немножечко челюсти сводит. Не то чтобы сводит, но искажает разговор. Не холодно. Утром был мороз 12 градусов. Вчера 14. Сейчас, наверное, градусов 5 7 не больше. Было солнечно с утра, сейчас пасмурно. По прогнозу должен выпасть снег. Но лучше бы его пока не было. Этого покрова достаточно вполне, чтобы кататься на лыжах и получать удовольствие. Но если же выпадет новый снег, то опять лыжню заметет, опять ее прокладывать, ходи пешочком. Вот я когда начинал сегодня, вот в этом месте свалился немножечко, упал, зацепился за веску